в метро вдруг вырубили свет, и вмиг раздался визг мужской, визжал какой-то толстый дед с животной искренней тоской. И я вдруг понял в тот же миг, о чем тоскует этот дед. Жизнь позади, и я старик, а счастья не было и нет. Все отлагалось наперед, на долю старческих годов. Погибнув в давке, словно скот, я совершенно не готов. Все это пронеслось в уме, пока буравил уши визг, пока визжавшему во тьме пинком не выбили мениск. Что ж, начал он от боли выть и снова людям слух терзать. Немужественно, может быть, противно, как тебе сказать. Не строй гримас, мой юный друг, не смейся вас свысока, малыш. Однажды выяснится вдруг, что это ты во тьме лежишь.